Колобок. Жили-были старик со старухою. Просит как-то старик: «Испеки-ка ты мне, старуха, колобок». «Из чего же печь-то? Муки-то нету». «Эх, старуха, а ты по коробу поскреби, по сусеку помети, а вось муки и наберется». Взяла старуха крылышко, по коробу поскребла, по сусеку помела, и набралось муки пригоршни с две. Замесила на сметане, изжарила в масле и положила на окошечко постудить. А колобок полежал-полежал, да вдруг и покатился. С окна на лавку, с лавки на пол, по полу да к дверям, перепрыгнул через порог в сени, из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, и так все дальше и дальше. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Ой, не ешь меня, косой зайчик, я тебе песенку спою», — сказал колобок и запел. «Я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, и от тебя, зайца, не хитро мне уйти». И покатился себе дальше. Только заяц его и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему волк. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Ой, не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою». «Я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, и от тебя, волка, не хитро мне уйти». И покатился себе дальше. Только волк его и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Где тебе, косолапому, съесть меня? Я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел и от волка ушел, и от тебя, косолапого, не хитро мне уйти». И опять укатился, только медведь его и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты хорошенький». А колобок ей сразу и запел. «Я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, и от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лиса, и подавно уйду». «Какая славная песенка», — сказала лиса. «Но ведь я, колобок, очень плохо слышу. Сядь-ка на мою мордочку, да пропой еще разок, погромче». Глупый колобок вскочил лисе на мордочку и запел ту же песню. «Ой, спасибо, колобок», — сказала лиса. «Славная песенка, так бы слушала ее и слушала. А сядь-ка на мой язычок, да пропой в последний разок», — сказала лиса и высунула свой язык. А глупый колобок прыг ей на язык, а лиса его ам и скушала.